Булочка, ты чё? Ну ты слышишь? Он не свистит. А должен? Ну, у меня дома свистит. А, так это дросселя у тебя в видюхе свистят. Дросселя находятся под системой охлаждения. И выглядят они именно вот так. Но при этом конструктивная особенность некоторых заставляет их свистеть. Браком, конечно же, это не назвать, но если в вашем компьютере такое есть, вам поможет андервойтинг. А как его сделать, мы вам расскажем в следующем видео, а вы подписывайтесь, ставьте лайки и пишите комментарии.